Военный лицей имени героев молодой гвардии вновь заработал. С началом боевых действий на Донбассе часть этого учебного заведения эвакуировали из Луганска в Кременную. Фактически лицей пришлось создавать с нуля. Сейчас, после годичного перерыва, там приняли первых кадетов. Как живут будущие офицеры, видел Алексей Кашпаровский. Начальник Луганского военного лицея Валерий Ембаков с гордостью показывает свежеотремонтированную казарму. Еще пару месяцев назад это помещение было совершенно заброшенным. Мы практически полностью с нуля, начиная с Даху, закінчуючи стенами, электрикой и так далее, и так далее. Видно ці приміщення. После начала боевых действий от Луганского военного лицея осталось лишь название, печать до 9 преподавателей и воспитателей. Сегодня здесь уже учатся 60 кадетов. В следующем году их станет вдвое больше. Зранку замість команды рота подйом по отрим... Большинство кадетов с подконтрольной Украины территории Луганской области. А вот 15-летний Станислав всего месяц назад приехал из Луганска. Признается, решение перебраться в Кременную и учиться в Украинском военном лицее стоило ему дружбы. У меня один друг тоже в этот корпус пошел, который, ну, ВНР забрали себе. Вот, ну и он, может так сказать... Ну, мы уже с ним не дружим после этого. Как я сюда перешел, а он туда. Что такое казачий кадетский корпус в неподконтрольном Украине Луганске, хорошо знает Владимир Погребняк. Успел там поучиться. Условия были, конечно, хуже, чем здесь. Ну так, здание было пошарпано немножко. Питание, питание так на троечку тянуло. Не очень было. Российская гуманитарка в основном была. Сегодня он снова в 10 классе. Год, проведенный в казачьем корпусе, ему не засчитали. Но Владимир не расстраивается. Одно изменение в себе. Я увидел что больше я стал любить ну украину как бы больше стал патриотом не хочется просто быть в украине я не понимаю тех ребят которые сейчас там просто не понимаю в луганском военном лицее верят очень скоро они вернутся в родной город и обязательно с украинским флагом из луганской области алексей Кашпоровский, александр хлынин олег килимник события канал украина